Интересно, здесь не пишут. Он, может, Ниже, в характеристиках. Да, сейчас. Первая закладка была, первая. Все о товаре. Значит, тун-тун-тун-тун, сувенирная, 12 месяцев, размер рабочей поверхности. Ну, А3, 38 на 38. А3 плюс-минус формат, А3 плюс, что-то там такое. То есть, ну, хороший размер, хорошая цена, то есть пока вот здесь, конечно, да. Этот ресурс предоставляет более-менее оптимальный продукт. Значит, что у нас здесь? Хорошо. Ну, давай А4, но уже будем А3 сравнивать с А3. Поищем самое дешевое А3. Кстати, столько тут страниц, аж одна. Так, А3, А4. Я просмотрела тут. Ну, тут вот 10 700, вот это А3 формат. Еще выше. А3, 13. Вот за 10 тысяч. Не, ну это 13. А, ставить заявку. Это, наверное, какая-то новая модель за 10. Почему? Ну, оставить заявку. Ну, может, изучают рынок. Хорошо, вот, значит, за 10 тысяч А3, 4 цвета, в принципе, очень похожее решение на вот это. Да. Супер. И аж целых 49. Лидер. Вообще, лидер. 49, 33, значит, отзыва здесь. 35. 18. Лидер, действительно лидер, да, лидер по продаж. отзывам. Вот. Хит продаж. Так, а значит, что там покупают? Интересно посмотреть. Смотрим, что оно собой представляет. Так, ну, поспешу предположить, что здесь все в красочном варианте. Значит, ни слова. Вот какая-то, не знаю даже как зовут, здравствуйте. Какая-то здравствуйте предлагает нам помочь. Значит, помочь в чем пока непонятно. Не все надо. пусто. Здесь, значит, у нас большое поле для информации, пустое. Ага, вот у нас масса информации. Рекомендуемый объем печати. Ну, значит, это все, скорее всего, взято с сайта Epson, какая-то информация базовая. Дикие разрешения, скорость ЧБ. Все это нам не интересно. Значит, это вообще вот эта вся информация, чтобы вы понимали, она никакого интереса для человека, который решил заняться сублимационной печатью, вообще не предоставляет. Ну, кроме цветности, ну, ее видно из количества на картинке, из количества тюбиков, которые вот там, вот ну, там да. их 4 штуки стоит. Как вариант, скорость передачи данных. Да, ну, ладно, все. То есть да, МФУ, принтер, сканер, копир. Что мы будем копировать, что мы будем сканировать. Но, скорее всего, возможно, есть мысль такая, что бежит человек, где-то в Бердянске, да, то есть забежал в какое-то фотоателье, ну, решил там быстро отсканировать какую-то фотографию там и сразу же ее сделать там на чашке. Но дело, вот, кстати, вот мы уже видим 4 цвета, то есть он 4-цветный, без дополнительных расширенных цветов, так называемых там лайтов, либо orange green, но мы об этом уже будем говорить в отдельных видео. Скажем, они на руку качеству печати, дополнительные цвета. Здесь их нету, то есть очень базовое все. Но дело в том, что мы уже живем в эпоху цифровой техники, то есть и большинство, 99, наверное, точка 9, 9, да не знаю, какой-то 9, это информация, полученная через интернет, либо напрямую со смартфона путем фотокамеры, либо каких-то других инструментов. То есть и никто уже не будет сканировать. Ну, я не знаю, что там сканируют, уже, наверное, только паспорт, да и все, то есть, и тоже ID-карточки. Ну да, да. Ну, может, кто-то хочет, например, футболку со своим паспортом. Вот человек ходит, например, вот в налоговую часть. Вот. Вот он приходит, ему на входе. Да, а чего? Кстати, идея очень хорошая. А чего? То есть человек приходит, а ему сразу там я ваш паспорт, да, какой у вас там ИНН, там серия, кем выдан, а он там раз футболочку себе. И вот конкретно вот это устройство, оно тогда вот подойдет вот под конкретно это бизнес-проект. Кстати, уже. хорошая бизнес-идея. Ну а чего? Вот это вообще. Имеешь... А там говорят, без паспорта мы вам ничего не выдадим. Ну, да. А у тебя сразу так. Сразу вот, надо. ИНН, и паспорт, ИНН, обе и паспорт. страницы, и прописка. Женат, не женат. А на собеседование, например. А чего нет? На собеседование там все, прописка. Ловите там, бизнес-идею. Да, женат, не женат, сидел, не сидел. То есть, ну, в принципе, то есть, ну, здесь вот именно вот оправдывается тогда вот это вот дополнительные деньги. То есть, и оно стоит, на минуточку, 10 766. Помимо здесь 3300. Значит, и я еще смею предположить, что, скорее всего, никакие дополнительные устройства в виде пресса в эту цену не входят.
А нету здесь, где здесь пресс? Без Нет? гарантии. Вот, значит, все красиво. Ага. Вот, значит, Ну, а зачем хороший гарантия? принтер это принтер без гарантии. А подождите, нужно- а зачем? Можно мастера найти на OLX. На OLX, Там так, очень много так я же об этом и мастеров. говорю, что то есть, Зачем гарантия гарантия, сейчас? она повышает стоимость продукта, поэтому действительно лучше рассмотреть, вот, то есть мы же говорим о хороших продуктах, с точки зрения Google, то есть это Google, массовый да, потребитель использует эти ресурсы. Да. То есть, значит, потребитель выбирает продукт без гарантии. То есть это лидер, мы же опять же говорим о том, не проплаченный лидер. Ну, либо не напрямую проплаченный, да, Да, то есть, да, конечно, да. когда... Ну, Хотя все размещают платную рекламу, но вот они как бы более удачные, удачливее всех. Значит, им люди доверяют, скорее всего. Не доверяли бы они. да. Значит так, итак, мы видим за 10 тысяч, здесь 10 800 практически, мы видим какой-то принтер, который может кучу всего. Но самое главное, мы выяснили, что он может сделать вам пропуск в любую госструктуру. Прямо на футболке. Значит, описание. Ну, здесь, скорее всего, будет какое-то эпсоновское родное описание, если оно вообще будет. Вот оно кто-то пытается крутить, непонятно что. Нету никакого. Все для печати. А видео давай Но мы посмотрим. дойдем. Помощь. Значит, инструкция. Тоже, скорее всего, будет на сайт Эпсона ссылка. Не знаю, у меня почему-то не открывается. Скачать. Копи-линк только что было где-то. Уже нету. Ну, Save As, возможно. Да не, оно ж не... Ну, Скачать. Неактивно. не Окей, активно. окей. Нету никакой Нет. помощи. Ну, в принципе, оно совпадает с без гарантии. То есть, как бы, никакой гарантии, никакой помощи. Вот, это, в принципе, это востребовано. Значит, видео. Ну, видео, значит, ага, собственное видео. Кстати, очень А интересно. почему, собственно? Ну, я уже вижу, что оно не эпсоновское. То есть О, стоит это вот интересно, да. девушка, кстати, то, о чем мы говорим, что, скорее всего, все вот такие вот презентации или большинство вот такой базовой техники будут проводить девушки. То есть они это показывает то, что комплексы, в принципе, очень легкие к эксплуатации. То есть и может даже выполнять неподготовленный человек, в том числе и девушка. Вот. Ну вот Lucky Print, то есть SNCP под ключ. То есть здесь, ну, не будем пока включать звук. Да, да. Значит, о чем она говорит? Да, в общем, о обычных вещах, что это универсальное устройство. Если хотите, потом просто послушайте в оригинале. Я не знаю, о чем она говорит, но могу предположить, что брендовый продукт Epson, последняя технология, Precision Core, Guide, диски в наличии, все с коробки, все шнуры, то есть подключили к компьютеру и поехали. Очень легко. Ага, вон там факс можно какой-то еще там приколбасить. СНЧП, они, это уже не эпсоновское, не родное, скорее всего, то есть это они уже дарят его за символическую цену в 1 гривну, оно входит, скорее всего, в стоимость оборудования. То есть, ну, вот такая идет общая презентация, то есть именно об устройстве, как об эпсоне, то есть, но об сублимации, я думаю, там ни слова нету. По крайней мере, я не вижу. Ну, вот тут все такое красивое, тут звонить тут можно. Вот звонить. Классно. Классно. Тут вот USB, Можно футболку LAN. печатать, звонить. Вот тут, да, карточки Карта сюда. памяти. Короче, куча всего. Единственное, что тот человек, который занимается сублимацией, вообще о таких функциях оборудования даже не подозревает, возможно. А, вот они печатают на обычной бумаге, обычный реферат кому-то в школу. То есть, ну, в принципе, вот они тут скорость какую-то показывают. Общий ролик, я думаю, что у них этот принтер просто продается и просто как принтер, и под разные специализированные задачи. Поэтому ролик не будем мы на него сильно наезжать. То есть общий ролик просто о возможностях данного устройства. То есть, в разрезе устройства может оно интересное, а вот в разрезе сублимационной печати я не знаю. Очень. Так, сублимация. Я уже даже засомневался. Я думал, может, мы просто зашли не в тот раздел, но все-таки я вот перепроверил сублимационный. То есть все-таки вот это слово для потенциального покупателя, оно основное, оно нарицательное. Все вот это уже ему мало интересно. Получается, если я покупаю сейчас этот принтер, я его покупаю как сублимационный, то я так думаю, забуду немножко о других функциях, о том, что звонить можно.
Ну, рефераты конечно, это печатать. же будет стоять и под конкретную задачу. Это же не так, что вы сканируете кому-то какую-то информацию или реферат, и Мгм, кто-то вам пришли, мгм. принесли какую-то чашку и говорят, срочно надо на чашке. Вы это отложили, там кто-то факс принимает или передает, там, или еще Мгм. что-то, и вы начинаете делать какую-то продукцию. То есть, Вопрос еще. У меня же будут разные чернила, получается, для реферата мне нужны другие чернила. нет, нет. Здесь уже если, то есть здесь Я один чернильный залила тракт, сюда. одна печатающая головка, и Да. вы можете использовать только один тип чернил на протяжении длительного периода времени. То есть спрыгивать на, то есть как бы на то, что мы сегодня печатаем рефераты, а завтра мы печатаем Футболки? футболки, так не Сублимационная. получится. Да, так, то есть зарядили его под сублимацию, и вот он практически всю свою сознательную жизнь, по крайней мере до замены печатающей головки, вот, он будет сублимационным. Значит, Вот. рефераты, если я буду печатать футболки, рефераты я не смогу печатать. Да, рефератов никаких не будет. Понятно. Значит, смотрим, ну, опять же, как бы поднимем тот вопрос, еще раз посмотрим в описании 0, еще раз в характеристиках, нету пресса. Вот то, о чем, Нет, я не видела, о я чем все я внимательно просмотрела. Пресс говорил, не что входит в стоимость. бо- В стоимость входит комплект, вот в описании 0, вверху где-то был. Вот, МФУ, СНПЧ, чернила и подставка. То есть сам печатающий аппарат входит да, только. то есть, ага, вот, супер, Да. я не заметил. Вот, Ну, МФУ, бывает. СНЧП, чернила. То есть никаких, опять же, профилей, возможно, базовые что-то Ничего. дадут, насколько оно будет попадать, цвет непонятно. То есть на выходе мы будем получать малопрогнозируемую по цвету продукцию. То есть да, она будет в принципе неплохого качества, но мы можем вполне получить зеленые лица, то есть либо несоответствие заказных цветов, каких-то логотипов То есть- или еще что-то в этом роде. Кока-кола будет не красная, а розовая. То есть, ну, Надо к этому быть готовым. да, что к этому в нужно цвет быть мы готовым. можем То не есть попасть такие абсолютно. устройства, они должны настраиваться, это процесс, скажем так, Это уже услуги да, профессионалов, да, правильно? это уже, да, это нужно обращаться. Возможно, эти ребята с Lucky Print и умеют это делать даже. Возможно, нет. Ну, в принципе, если поставить задачу, то можно найти специалистов, то есть на Которые рынке, могут которые, сделать это. да, которые, то есть, если интересно, нам, ну, будут, наверное, писать какие-то комментарии, то есть, то, возможно, сделаем какой-то обзор, хотя бы где искать этих специалистов. Да.